Сладкий котик я у мам. Пупсик, ежик, карапуз, медвежонок и бутуз, птенчик, солнышко, шалун, Непоседа и крикун, крошка, лапочка, звоночек, рыбка, ягодка, цветочек, зайчик, даже поросенок. Ну когда же я ребенок? Кто открыл мне этот мир, не жалея своих сил, и всегда оберегала лучшая на свете мама. На свете всех